2500, больше не могу дать. Можешь, родной? Господин Би, у меня 50 рублей. Спички стоят 2 копейки коробка. Значит, я могу купить 2500. Скрипач свистит. У него еще чапа есть. Господин Уэф, вам я не скрипач. Меня зовут Гедеван Александрович. Там что, мотор? Не суй свой нос во все дыры. Гедеван Александрович. Гедеван, давай вот этих гавриков сейчас свяжем и возьмем курс на север. Зачем? А вдруг там Средиземное море плещется? Ты что, Владимир Николаевич, обалдел, родной? Откуда на плюке моря? Из них давным-давно лут сделали. Извините, что сделали? Топливо, скрипач, топливо!